Всем привет, с вами канал Classic Bike, и сегодня я хочу с вами поговорить о правке геометрии рамы ХВЗ, в моем случае это старт шоссе. Сразу хочу сказать, что это не является неким уроком, как правильно править геометрию. Я просто хочу вам рассказать, как я это делал и что у меня получилось. Так что усаживаемся поудобнее, всем приятного просмотра и поехали! Что вам понадобится? Болтики, винтики, штангель-циркуль, вот такая вот труба, можно брусок деревянный, нитка, шнурок, ну и сама рама. Начнем с рамы. С чего стоит начать? Для начала нужно натянуть веревку, чтобы посмотреть, насколько перья в разные стороны раздвинуты, насколько нарушена геометрия. Здесь нитка должна быть по центру стакана. Здесь я ее продеваю вот в эти вот отверстия. Не в дропауты, не в крепление, а вот именно сюда. Зачем? Дропауты могут быть влево, вправо завернуты сами по себе, потому что их и надо равнять еще по отдельности, чтобы эту соосность, которую я вам показывал, споймать. А эти штуки, они в основном ровно стоят. Я это расстояние сделал 135 под свою втулку. Каким способом, я вам сейчас покажу. Положил раму вот таким макаром, взял профильную трубу. Можно, конечно, и брусок, но у меня его не было. И начал потихоньку давить вверх. Можно подальше отойти, чтобы рычаг побольше был. И аккуратно, по чуть-чуть смещал трубу вверх, останавливался и мерил расстояние. Потому что в этом деле надо быть аккуратным, чтобы не оторвать мостик. Ну и проверять, чтобы не переборщить. С одной стороны так проделал, потом перевернул с другой стороны, затем проверил, на одинаковое ли расстояние я раздвинул. Как я равнял сами дропауты. Брал вот эти вот болты с гайками. В веломастерских это специальный инструмент, но у нас же его нет. Брал газовый ключ, еще подкладывал пластину металлическую, чтобы площадь больше была. Смотрел в двух плоскостях, куда чего надо равнять. Ну и вроде бы все получилось. Заднее колесо спокойно встает на место. Сейчас вам это продемонстрирую. Видите, спокойно все встает на свое место. Сейчас зафиксирую, покажу, что все ровненько. Петух еще нужно будет поравнять, но я его буду равнять чуть позже, потому что есть одна идейка, как я это сделаю. Хочу сделать приспособление, которое будет вкручиваться, чтобы можно было по колесу выровнять. Обязательно в следующем выпуске покажу, потому что еще не все готово просто. Также вы, наверное, уже заметили, тут кое-где позачищал сопли. Еще, конечно, не до конца, но вот здесь вот эти сопли убрал. В верхней части. Срезал крепление под насос. Здесь уже начал тоже зачищать. Но вот еще не здесь зачистил, еще не окончательно. Еще нужно поработать. Также приварил сюда упор один. Эти старые решил не менять, так как у меня только один был просто современный. Попробую их использовать. Если есть какие-то вопросы, обязательно пишите в комментариях. Ну и вилочка. Я на ней переварил шток. Сейчас он у меня будет безрезьбовой. У меня было вот кусок трубы, доварил. Все отлично, варилось все аргоном, так что здесь вопросов не будет. Также разобрался с дропами. Я их немножко зачистил. Крепим наши болты с гайками, чтобы видеть, что здесь соосно все. Ложим сюда вот напильник и стреляем, чтобы вот эта плоскость была параллельно вот этой плоскости. Видите, на камере даже горизонт споймал эти две плоскости. Напильники, эти болты в одной плоскости. Значит, у вас с вилкой все хорошо. Есть, конечно, еще проблемы, конечно, когда шток немножко завален в ту или другую сторону. Получается, у вас вилка стоит вот так, завалена вовнутрь или наоборот наружу. Это уже, конечно, серьезные проблемы, но тоже также решаются. Сюда труба одевается, где-то вилку зажимаете и выгибаете. Тоже за несколько раз проверяйте соосность.
Ну, вроде бы все рассказал. Если какие-то возникли вопросы, обязательно пишите в комментариях. Я, может, что-то забыл. Просто решил по-быстрому снять этот ролик, потому что, наверное, многие ждут. Но здесь ничего сложного, друзья, нет. Главное, аккуратно, не спеша все делать. Потому что если перестараетесь, можно что-нибудь оторвать, скрутить. Потом придется паять. Теперь рама более-менее ровная. Осталось разобраться с мостиками, с петухом. Вилка уже полностью готова. И еще что мне в этой раме вырубило. Вот такие вот потертости. Насколько должно было криво колесо стоять и сколько нужно было ездить, чтобы такие протертости получились. Я понимаю, краску стереть, да. Также есть такая штука и здесь. Здесь даже, наверное, еще поглубже. Не знаю, как так получилось. Так что вот такие вот дела. Если появились какие-то вопросы, может, я что-то неправильно вам сказал, рассказал, обязательно пишите в комментариях. Также хочу поблагодарить всех чуваков, которые меня поддерживают. Под каждым видосом я закреплю сейчас их ники на экране. Вот вы все красавчики, большое вам спасибо. Ради вас я и делаю выпуски. На этом все. С вами был Андрей. Большое спасибо за просмотр. Всем удачи и пока.